З 8 по 10 квітня у місті Херсоні пройде третій традиційний міжнародний конкурс спортивного бального танцю Таврія Фестивал, якому в минулому році було присвоєно офіційний титул Світовий трофей 2014 тисячі і років. В цьому році він присвячений 25-й річниці незалежності України та пройде під патронатом Херсонської обласної державної адміністрації. Детальніше про цей захід розкажуть його організатори. Вітайте наших ранкових гостей. Сьогодні до нас завітали Наталя Кузєва, співорганізатор міжнародного змагання Таврія Денс-Фестиваль, головний тренер спортивно-танцювального клубу Променад та Сергій Францин, керівник проєкту Таврія Фестиваль», суддя міжнародної категорії. Доброго вам ранку! Вітаємо вас Доброго. в ранковій студії. Ну і власне говоримо про подію, яка сколихне наше місто вже розпочинаючи від сьогодні. 8 квітня стартує третій міжнародний танцювальний фестиваль. Власная, у кого здесь вылезет такая идея его створить, и кто был натхненником? Натхненником? Ну, если можно, я буду на украинском языке. Ой, на русском языке, прошу прощения. А, ну, к нам обратились администрация Терция Фабрика и предложили провести международный турнир. Это было три года назад. Они предоставили замечательные условия, очень сильно помогают. И вот уже третий традиционный. Він існує. Але цьогоріч скрізь вказали, що він проходить під патронатом Херсонської обласної державної адміністрації. Зі свого боку влада підтримала вас. Да, с э, самого первого нашего чемпионата Тавря-Данс-Фестиваль э, проходил всегда при поддержке админи... э, областной державной администрации. И в этом году они с большой радостью и желанием нам э, помогли. И поскольку э, время нелегкое и планируется все быстро-быстро, в короткие сроки были поставлены задачи, и спасибо им, они нас поддержали. И сегодня мы уже встречаем первых гостей. Mm -hmm. Кто завитает до нашего места, участники из каких мест Украины? Властный статус фестиваля международный, участники тоже будут из других стран? Да, Сережа расскажи. Ну, я вас? хочу сказать, что в этом году у нас впервые пара из рубежа это пара из Испании, девочка Виктория Шербатова, она уроженка Херсона и воспитанница Натальи. Mm -hmm. А Валентин Милев, он по происхождению болгарин, давно живет, является гражданином Испании, имеет свой клуб, преподаватель, судья. И сегодня на вечернем отделении, кстати, я хочу всех жителей Херсона пригласить на великолепное гала-шоу, которое состоится в ТРЦ «Фабрике» сегодня в 19.00 запрошу у вас приходят сколько пар весьма участь у взмаха да, да я также дополню что в этом году будет принимать пары э, из молдавии э, и поэтому мы уже действительно набираем обороты статуса международного турнира э, херсон представляет 7 клубов э, 42 клуба из всех и всей украины 12 городов в этом году да мы немножко расширяемся действительно э, нам люди доверяют и едут, будут работать профессиональные независимые судьи, статусные, международные квалификации. И завтра начинаются у нас именно соревнования спортивные 9 и 10 числа. Поэтому, дорогие зрители, приходите, очень будет интересно, особенно вечернее отделение 18.00 в субботу и в воскресенье. И, это с... интересно для этого речного фестиваля. Нижний зеркал, который будет відбуватися. Да, Нижний зеркал, это традиционно, где мы приглашаем лучшие пары нашей страны, титулованные. А в этом году мы пригласили театр танца Олега Кочнева, город Харьков. Это завораживающее шоу. Сегодня в 19.00 вы сможете прийти насладиться это этим театром. Это открытый заход? Или треба поспешить, чтобы... Аби потрапити туди, придбати квитки. Да, придбати квитки треба. Скільки вони коштуватимуть? Чи вони ще є, до речі? Да, входні велети еще є, 150 гривень вход. Є трибуни, у нас очень велика площадка. Площадка відповідає стандартам європейським велике кількість пар. Угу. Цього річ конкурс має при святу 25-й річниці Дня Незалежності України. Чи буде оцей колорит переданий у змаганнях? Можливо, українські костюми, мелодика. Да, да, Ми очень раді, що. наш турнир проходит ежегодно. И в этот год, когда Украина действительно празднует 25 лет независимости, мы, конечно, подчеркнем, что действительно мы Украина, мы таланты Украины, мы создаем э, таких талантливых детей, и сама Украина рождает эти пары, э, специалисты, судьи, тренера. И 18.00 9 .00 числа в субботу, то есть завтра, у нас будет красивое открытие, у нас будет большой детский танцевальный коллектив. В украинских костюмах открывать мероприятия. Да, мы вместе с действительно с этим праздником. Угу, зрозуміло. А, ну і ви сьогодні вже такі, знаєте, маститі судді, тренери, але, а, безперечно, пам'ятаєте про те, як особисто ви прийшли в це мистецтво, що вас свого часу зачарувало? Можливо, теж побула на такого роду змагання. Боже, я вам можу розказати: я взагалі займався спортом, угу. мастер спорту по легкій атлетиці. І потім в школі до мене підійшла дівчинка красива. И говорит, у меня нет партнера, пойдем. Ну, я думаю, я схожу. Красивая девушка. Спочатку зачаровала девушку, да. Я никогда не думал, что я брошу вот именно легкую атлетику. Я был очень большим поклонником именно этого вида деятельности. Но пришел, и девушка ушла, а вот я до сих пор танцую. Наталья, Батлибу. Я была достаточно взрослым ребенком всегда, как себя помню. Шла по улице, увидела объявление пришла к маме и говорю, мама, дай 5 рублей. Тогда стоили занятия 5 рублей, я пойду танцевать. И пошла, в первые шаги свои делала, делала ДК культуры текстильщиков. Ну, сегодня уже танцует, может быть, больше для своего задоволения. Ну, больше мы уже профессионально mm -hmm. работаем мы тренируем, да, танцуем, но танцуем для своих учеников. Вы знаете, Шаляпин в мемуарах написал, он едет, и извозчик спрашивает, барин, вы кем будете? Он говорит, Паю, uh -huh, барин. Я тоже пою, я спрашиваю, кем вы будете. Поэтому я, например, всю жизнь не работаю, я только танцую. Uh -huh. Але, все равно требуйте задоволения от этого. Ну, Такое хобби стало работой. Это, да, это большое счастье иметь хорошую любимую работу, творческую, где ты каждый день сталкиваешься с детьми, с этими лицами. Ну, это большое счастье, Але когда действительно это большая ответственность, если навчаешь кого-то и пораживают это за них на турнирах, ваши дурачи лучше не будут представлены. Да, занимании? это большая ответственность. И Я всегда собираю всех своих ребят перед турниром и говорю, ребят, вы меня извините, на время соревнований я организатор. Вы, как всегда, у меня бесхозные, но они имеют определенные установки, и я, конечно, за них переживаю. И периодически между организацией бегаю на паркет, поглядываю, как они там выступают. Ну, я думаю, что будет все хорошо, и клуб представлен в полном масштабе. Эээ, в этом году наш клуб «Променад» выставляет 100 чем-то пар. Да. Да, да. Для Украины, наверное, да, заявлено где-то пар 800, и из них вот 100 – это наши. Наше... Кладетесь, а программа дуже насыщена. Ну, поэтому мы и сделали три дня. Три дня. И поэтому мы выделили вот сегодняшний отделения. день как гала-концерт. Uh -huh. Специально, чтобы люди, не посвященные вот в это танцевальное искусство, чтобы пришли и оценили. Просто насолодилися, якщо Совершенно хтось яким чином не відноситься до цього до цього мистецтва. 10 квітня будуть підведені підсумки, і звісно, всіх учасників цікавить головний приз. Що це буде Да, у нас в кожній категорії є головний приз, і я хочу сказати, що лідери во всіх рейтингових категоріях, там де вже мастера, вони отримують гадовий абонемент в сеть. фитнес-клубов life Я думаю, что это очень существенный подарок. Mm -hmm. И, кроме того, учрежден организаторами турнира призовой фонд. Ну и главное, это титул переможца ну, международного турнира. Кубки, медали, красота. Будете виблискувати у Софітах слави ми величезне за те, що завітали до нас сьогодні. Знайшли час у своєму щільному графіку, тому що вже за лічені хвилини розпочнеться реєстрація учасників. Маємо вас відпускати, але враховуючи те, що це у нас рубрика майстер-класу, маємо маленький сюрприз від організаторів Таврія Фестивал. Представляєте, хто це буде? Да, вашому вніманні представляю пари спортивно-танцювального клуба Промінат. Это самые маленькие участники нашего клуба, но уже которые достойно представляют наш клуб на украинских соревнованиях. И также завтра они будут соревноваться, как все ребята. И с задовольствием дымалась. Спасибо маленьким участникам променаду. Дякуємо. Я думаю, що нагорода їх догоне на міжнародних змаганнях. Пасиві вам величезне за те, що завітали до нас сьогодні. Зранку. Дякуємо за знайомство. Ну а я нагадую, що на календарі сьогодні п'ятниця, восьме квітня. Тобто, завтра розпочнуться вихідні дні. Я вам бажаю, щоб ви їх провели із задоволенням і з користю для себе. Сьогодні для вас у цій студії працювала я Олена Юдіна за режисерським пультом. Була Людмила Хакимова. Дякуємо за увагу! Ми вас любимо і сподіваємось на вашу взаємність. We'll <laughs> be